Женщина в узкой юбке не может подняться на ступеньку автобуса и судорожно сзади ищет руками, чтобы расстегнуть молнию снизу юбки. Вдруг сильные мужские руки подсаживают ее за талию на ступеньку. Она оборачивается и говорит: «Мужчина, что вы себе позволяете?» А он ей в ответ: «После того, как вы два раза расстегнули и застегнули мне ширинку, я думал, мы больше, чем друзья». Приходит женщина к врачу-дерматовенерологу и говорит, что у нее появляются вторичные половые признаки. На груди маленький волосок. «Доктор, покажите». «Ну, это сущий пустяк. Сейчас мы его удалим». Берет пинцет и удаляет. Женщина: «Доктор, а у меня еще здесь, чуть ниже». «Ну, это ерунда». Берет пинцет и удаляет. Женщина снимает лифчик, а у нее вся грудь волосатая. «Доктор, и много у вас так волос?» «Да, доктор, до самого члена». Два приятеля: «А тебе нравятся тупые бабы?» «Ну что ты, конечно нет». «А такие, которые выпивают и курят?» «Не, зачем мне такие?» «А которые не умеют готовить?» «Да нет же». «Так какого же хера ты лезешь к моей жене?» Поссорился муж с женой и в сердцах послал ее к черту, а черт взял, да и забрал ее. Прожил муж без жены месяц, и стало ему скучно. Разыскал черта и говорит: «Жену отдай». «Отдам, если в три раза ее узнаешь», — отвечает черт. Заводит его в большой зал, а там шеренга голых баб спиной к нему стоят. Мужик три раза проходил мимо них и все три раза безошибочно угадал свою. Черт пристал к нему: «Слушай, а как это у тебя получается?» «Да очень просто. Иду вдоль голых женских задниц, стоит. Как только к своей подхожу, падает». Приехал парень в деревню, зашел в колхозный бар, познакомился с местными. Короче, сидят, бухают. Вдруг смотрит, один чувак отрубился, и аборигены потащили его куда-то. Он и спрашивает: «А куда они его понесли?» «А, поймеют его сейчас. Женщинами у нас туго, тут обычай такой, понимаешь?» «Да ты пей, не парься». Дальше пьет, отрубился, глаза открывает. А его толпа аборигенов тащит куда-то. Он орет: «Мужики, не надо, я уже оклемался!» А те ему спокойно так в ответ: «Да успокойся ты, мы тебя уже обратно несем!»